Богами, Святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде сы, и вся исполняй, сокровище благих и жизни подателю, приди все рисовны, очистены от всякие скверны, и спаси блажи души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наше же, и Си на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земли. Хлеб наш насущный дай нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого по ответа недоумеще. Сию Ти молитву, яко владыцы грешней приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, честное пророка Твоего, Господи, торжество, небо церковь показал, с человеки ликуют ангели, того молитвами Христе Боже, в мире управи живот наш, да поем Ти, аллилуйя. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Многое множество моих, Богородица, прегрешений, к Тебе прибегу, чистое спасение требуя, посети немощствующую мою душу, и моли Сына Твоего и Бога нашего, дать ими оставление, я же сади их лютых, едино благословенная. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.